Прикиньте, мы такие идем гулять, значит, гуляем. И пошел дождь. Хотя светит солнце. И причем тепло на улице. Это очень нормально? Вот скажите мне. Лентка говорит, а я думала, в Испании дождей не бывает. И мутки, лярвы, посадокаты, меня примет каменный лес. И так, приятно заколет в груди общепринятые меры. Давайте идем, чуть на нас машина едет. Мы идем обратно. В ухо прямо. Ой, прям в ухо залетела капля. Да, на и чё? Теперь фишка. Всем привет, мы находимся в магазине, я не знаю, можно ли тут снимать. И я хочу вам показать за 4,25 вот все, что стоит. Ой, они тут разные. Скажи, что тут есть? Тут ассортимент большой. Есть копилки разного высоты за разные цены. Есть кружки. Пошли посмотрим, что еще. Пошлите, будет платье летящее. Уже свет. Когда вы хотите быть привидением, тогда лучше вот розовенькое. Возьмите такое платьишко и будьте привидением. Начинаем. Постучи к девкам. Смотрите, тут есть дверь. Постучи к девкам. Стучим к девкам. Это наша лестница. Это такая музыка. Слышали? Это девчонок, смотрите. Итак, программа «У Лили дома». У Лильчонка. У Лильчонка дома. Лильчонок, как у вас дела? Дождь пошел, вы знаете? Спасибо, вы знаете, да? Смотрите. Да, ребята, да, где большая? Зачки носят, да, сюда? Интересно. Соловей! Хочу соловей. Это нормально, что он так медленно, да? Лен, скажи рот. Привет, короче. Мы сидим уже здесь, пофоткались. На солнышке, на закате. Расскажи что-нибудь. Мы покушали. Сегодня мы ели очень много. Очень много. Вы не представляете, у нас было 15 тарелок. На 6 человек. На 6 человек. Я Да. считаю, это нормально. У нас тут так красиво закат сейчас, самолеты летают. Вообще как картинка. Да. Так хорошо, да, Лен? Сидишь так? Да. Вот даже не фоткаясь, просто вот реально. Очень круто. Мы пришли сюда пофоткаться и просто так посидеть, посмотреть. Да. Деньги, У нас, правда, камера сейчас сядет. да, деньги закончились и как бы уже просто ходим смотреть. Да, уже скучно. Блин, смотри, как низко просто еще самолет. Просто в дом садится. Сейчас я вам покажу. А, вон, да, летит далеко, вон он, да? Я буду жить, оставляя отпечатки звуков секвенции. Мысли в треках, Logic, Book, РК, шнуры, микрофон, бит, бас, компрессор, рекорд, частоты и волны. С метроном следит за темпом, этот дурной тон